Гондольер что-то молчит, песни не поет. О, видишь, стоило напомнить о его прямой обязанности. И поет он, наверное, о неразделенной любви. К деньгам. Не, ну с деньгами, мне кажется, у него уже любовь взаимная. А вот какая-нибудь Наташа, приезжающая здесь, не оставила номера телефона. Вот, разбила ему сердце и даже не сказала, с какого города. Так бы он съездил бы к ней на пару дней, похитил бы, завез в Венецию. Как истинный джентльмен.